Главное слово весны этого года – контрнаступление. С разными чувствами в диапазоне от надежды до ужаса контрнаступление ВСУ ждут украинские граждане, зарубежные наблюдатели, российские войска. Ну и мы с вами, конечно, ждем дальнейшего развития событий. Подготовку к широкомасштабному контрнаступлению украинская сторона ведет не то чтобы в секрете. Она, пусть и не называя точных дат, предстоящую военную операцию анонсирует словно премьеру долгожданного фильма. То и дело подогревая ожидания публики. А украинские спикеры разве что не заканчивают свои выступления фразой «скоро на экранах». Сегодня поговорим об этом, а еще поговорим о том, кто на самом деле защищает Донбасс вообще. Это главный такой тезис пропаганды – защита Донбасса. Так вот, обсудим сегодня, кто же его на самом деле защищает. Российская армия и выступающие на стороне Путина частные вооруженные формирования все еще пытаются наступать по двум направлениям – на Бахмут и на Авдеевку. ВСУ продолжают стоять в обороне. Украина, о чем заявляется открыто, решает в Бахмуте и Авдеевке две задачи. Первая и главная из них – находясь в обороне, позволить путинским войскам, постоянно штурмующим оба города, стереться об них как об терку. Это азы военного искусства, проверенные еще Курской битвой в 1943 году. Прежде чем пойти в наступление, выгодно сначала постоять в стратегической обороне, пока противник будет нести невосполнимые потери в попытках твою оборону прорвать. Чем сильнее ты измотаешь неприятеля на этом этапе, тем легче и быстрее получится потом контрнаступать самому. Вторая задача, которую решают ВСУ – спасение как можно большего числа городов Донбасса от разрушений. Теоретически украинские силы могут оставить Бахмут и занять оборону, например, в городке Часов-Яр. Такое тактическое отступление на общий ход военных действий не повлияет практически никак, но приведет к уничтожению еще одного донбасского города. Часов-Яр уже и так пострадал от путинского вторжения. Всего за один день войны, 9 июля 2022 года, российскими ударами в Часовом Яре были уничтожены здания вокзала и пятиэтажка. Погибли около 50 жителей. И все же в настоящий момент Часов Яр скорее цел, чем разрушен. Однако, если ВСУ отойдут, если линия фронта докатится до этого городка, то он разделит судьбу многих других русскоязычных городов Донбасса, которые российская армия и ЧВК буквально стерли с лица земли. Будущие историки еще оценят этот мрачный парадокс. А города на востоке Украины – это города преимущественно русскоязычные. Более того, значительную часть их населения составляют этнические русские. Так вот, русскоязычные города Донбасса, до которых добрались путинские войска, вроде Марьинки, Попасной, Волновахи и Мариуполя, уничтожены под ноль. А те русскоговорящие города Украины, до которых российская армия добраться не смогла, вот они-то более-менее целы, как, например, Славянск и Краматорск. Да, разрушения есть и в них в результате российских ударов. Но эти разрушения не носят тотального характера. Парадокс в том, что прямо сейчас ВСУ защищают русских на Донбассе от российской армии и Владимира Путина. Мне бы хотелось, чтобы оставшиеся в России сторонники войны, если они вдруг посмотрят как-то этот ролик, обдумали эту незамысловатую закономерность. Любой тактический успех российской армии на Донбассе означает уничтожение еще одного населенного пункта, где большинство местных жителей говорят по-русски, а примерно каждый третий или каждый четвертый житель является этническим русским. Все мы знаем по страшным кадрам, как выглядят освобожденные российской армией или ЧВК города Донбасса. Выглядят как сплошные руины, а то и вовсе пустыни из битого кирпича. Между тем, в тех донбасских городах, которые избежали освобождения, жизнь продолжается. В том числе и для многочисленных этнических русских, которые там живут. Слова о том, что ВСУ защищают русских на Донбассе, может быть, звучат для кого-то парадоксально, но это не шутка и не издевка, и не художественное преувеличение. По факту это так и есть. Вот был город Рубежное, 55 тысяч жителей, из них 31% русские. Рубежное российские войска освободили, и Рубежного больше нет. А есть уже упомянутый Славянск. Там население 105 тысяч человек, из них русских 24%. До Славянска линия фронта не дошла. Всякий, кто всерьез и искренне беспокоится о благополучии русских на Донбассе, вот он чего должен желать?
Чтобы линия фронта приблизилась к Славянску или чтобы все-таки отдалилась? Итак, основными направлениями для российских войск в настоящий момент являются Бахмут и Авдеевка. Мы уже обсудили, какие задачи там решают ВСУ. Тут все понятно. И совершенно непонятно, ради чего вся российская армия и ЧВКшники уже многие месяцы долбятся об эти два города. Их взятие даже гипотетически не даст Путину ровным счетом ничего, кроме шанса упереться в еще какой-нибудь город, разрушить жизнь живущих там людей, и украинцев, и русских. И больше не добиться ничего. Однако реальность такова, как она есть. Некогда вторая армия мира сейчас дожигает саму себя ради взятия руин Бахмута и Авдеевки, о существовании которых еще 1,5 года назад большинство граждан России даже не знали. И, кстати, не знали зря. На канале вышла уже целая серия роликов об украинских городах Донбасса, о Мариуполе, Марьинке, Угледаре и Бахмуте. Перед войной в Украине прошли очень важные реформы по децентрализации. Во-первых, они позволили украинским городам самостоятельно тратить налоги на свое развитие. Во-вторых, гражданам предоставили возможность кооперироваться и участвовать в градоуправлении. Возникли объединения совладельцев многоквартирного дома, жителей стали привлекать к планированию общественных пространств, даже старшеклассники участвовали в многочисленных конкурсах мини-проектов, например, по обустройству дворов. Помимо этого были запущены 2 крупные государственные программы, инициированные Владимиром Зеленским. Одна из них называлась «Большое строительство» и предназначалась для городов. Примечательно, что в первую очередь по программе обустраивались именно города на Донбассе. За какие-то считанные годы, несмотря даже на пандемию, многие города на востоке Украины невероятно преобразились. Если бы программу «Большое строительство» не прервала путинская война, то сейчас, весной 2023 года, россияне ездили бы на восток Украины, чтобы посмотреть, как красиво, аккуратно и ухоженно, оказывается, может выглядеть небогатая провинция. А потом бы еще задавались вопросом, почему же в нашей стране, гораздо вроде как более богатой, русские люди в российской провинции не могут жить так же. Хуже того, у жителей самопровозглашенных Донецкой и Луганской народных республик появились бы мысли, а не свергнуть ли своих бандитов? Не потребовать ли возвращения в состав Украины? До войны многие жители так называемых ДНР и ЛНР постоянно ездили на территорию, подконтрольную украинским властям. Например, за пенсиями, которые Киев продолжал начислять жителям неподконтрольных территорий и выплачивать на территории Украины. Вслед за президентской программой «Большое строительство» Владимир Зеленский инициировал программу «Новое село». И первым селом, благоустроенным по этой программе осенью 2021 года, стала Шульгинка в Луганской области. Вот как назло, всего в часе езды от Луганска. Чтобы контраст стал особенно очевидным. Контраст между пусть и небогатой, пусть и полной проблем, но развивающейся страной и никем не признанной Луганской псевдореспубликой, где полевые командиры расстреливали друг друга. На фоне русскоязычных городов востока Украины, которые в предвоенные годы активно развивались, судьба Авдеевки выглядит особенно трагично. Тот же Бахмут перед разрушением успел преобразиться. У Авдеевки история особая. Там жизнь стала налаживаться лишь в последний довоенный год. Авдеевцам не хватило времени хоть чуточку насладиться результатами развития своего города. Война пришла в Авдеевку в апреле 2014-го, когда ее захватили силы так называемого ополчения ДНР. В результате оккупации серьезно пострадало градообразующее предприятие, дававшее работу местным жителям – Авдеевский коксохимический завод. Кстати, крупнейший такой завод в Европе. В июле 2014 года ВСУ смогли Авдеевку освободить. 34% авдеевцев этнические русские. Но даже самые верные адепты путинской пропаганды вряд ли вспомнят хоть какие-то сообщения о том, что вошедшая в Авдеевку украинская армия начала не то что этнические чистки или геноцид, но хоть что-то заметное и масштабно негативное. Было совершено несколько уголовных преступлений, но это были единичные случаи, и об этом я скажу дальше. Летом 2014 года война для Авдеевки, к сожалению, не закончилась. Так называемая народная милиция ДНР предпринимала попытки овладеть городом или хотя бы его промзоной и в 15, и в 16, и в 17 годах. Все это время город оставался прифронтовым.
На него падали снаряды и мины, а российский официоз заявлял: украинцы обстреливают сами себя. А если и не так, все равно виновата украинская армия, которая, значит, защищает эту Авдеевку почему-то и прикрывается жилыми домами. В 2017 году украинские власти предложили авдеевцам эвакуироваться. Тогда российская газета «Комсомольская правда» выступила с заголовком вот таким: «Авдеевка как средство демонизации России для всего мира, героическая эвакуация жителей оказалась слишком раздута». Справедливости ради, примерно в это же время в Украине под суд пошли силовики, которые, находясь в Авдеевке, совершили тяжкие уголовные преступления. Так, в 2021 году, спустя 4 года судебных разбирательств за убийство местного жителя, подполковник службы безопасности Украины Вадим Федорчук уехал на 12 лет лишения свободы в украинскую колонию. Важно сказать, что в ходе военных действий, где бы и когда бы они ни происходили, преступления совершаются с обеих сторон. Но глобальная ответственность лежит на той стороне, которая войну развязала. В данном случае это Россия. Безусловно, все преступления необходимо расследовать. Но постоянно фокусироваться на том, что обороняющаяся армия воюет не в белых перчатках, это как за деревьями не видеть леса. Так или иначе, даже после освобождения в июле 2014 года Авдеевку не оставляли в покое несколько лет. Благоустройство пришло в Авдеевку гораздо позже, чем во все те города, о которых мы рассказывали ранее. Оно началось буквально перед самой войной. Осенью 2021 года Авдеевка отмечала 243 года со дня своего основания. Хоть это и не юбилей, но именно тогда за город по-настоящему взялись. К осени 2021 года Авдеевку украсили муралы, современная живопись на торцах домов, признанная скрасить однообразие советских панелек. В 2021 году в Авдеевке открыли обновленное отделение почты. Начали ремонт местной больницы. До войны закончить его, правда, так и не успели. Зато 1 сентября 2021 года распахнула свои двери новехонькая школа номер 2. Вроде бы так и ничего особенного. Но у меня просьба вот к зрителям из России, которые меня смотрят. Больше половины такие ролики смотрят из России. Вот скажите, у кого сейчас дети ходят в школу? Ну или, может быть, вы сами еще школьник, или недавно ходили в школу, может, вы учите. Напишите, пожалуйста, вот ваша школа дотягивает до уровня школы в прифронтовой Авдеевке? Чем уничтожать Авдеевку вместе с этой самой школой? Лучше бы сделать так, чтобы все российские школы выглядели как минимум не хуже. Кстати, на сайте Авдеевской школы номер 2 есть публикация, которая наверняка очень больно заденет каждого из нас. 22 июня 2022 года. Прочитаю как есть. В июне 1941 года нацисты пришли, в кавычках, освобождать Украину от коммунистов. Во время пребывания на нашей земле они разрушили тысячи городов и сел, убили миллионы людей. А потом, снова в кавычках, освобождать братский украинский народ пришли рашисты. Кто-то может сказать, что это саркастическая, может быть, публикация не отражает реальных настроений авдеевцев. Но мы зашли в группу в Фейсбуке под названием «Авдеевка. Моя Родина» и посмотрели публикации и комментарии там. Вот, например, пост от 23 марта этого года. Здесь руины не школы, это уничтоженный детский сад «Малыш». Вот что пишут люди. «Хочу каменное сердце, чтобы ничего не чувствовать, боль и слезы». Там ответ. «Таня, поверь, не только у тебя такое. Просто жуть берет, и слезы не перестают литься, глядя на все это». Один-единственный вопрос. За что? Недавно добили мою 6-ю школу, теперь садик, в который я ходила в далекие 70-е. Боль, горечь, слезы. Почему? За что? Город моего детства стираю с лица земли. Еще один комментарий. Достали. Действительно, достали. Не прибавить и не убавить. До завтра. От города Авдеевки почти ничего не осталось. Местные жители говорят, что российские войска продолжают наносить удары по населенному пункту. Эта тишина – редкое затишье между боями. Тут все время, каждый день, вот эти самолеты, ракеты. Вот. И там дальше, вон, видите, тоже. С высоты птичьего полета видно, что занимать в этом городе почти нечего. Но это все равно не останавливает российские войска.